осень наступила. 3. Чтобы они не сбежали. Ну иди сюда. Я там некуда уползти. Вон они, смотри. О, да ладно. Жесть. Как туда попасть? А эти что упали сюда? Пошли. Ну как-нибудь. Как чуйка, жопа. Подожди, сфоткаешь меня с этим. Подержи. Там еще один? Ты что, мне бежал? Дай. Они чуть туда не спрыгнули. Угу. Есть? Грязный, блядь. Самота не доведешь. Ну, ви не з краю, ну мінімум з роком, з 20 тисяч бігали. Он уже уходит, блядь. Расклад такой, нашли мы 5 щенков, но оставили их там на месте, потому что позвонили в приюте сказали, что они сегодня приехать не могут, воскресенье, там бла-бла-бла, все дела, что надо поймать мамку, мамку они приедут ловить завтра утром, щенков оставили там, где мы их нашли. Šitām var Igor, viņi neskaties uz savu. Es aizvēršu durvis šitās. Быстрее. Стой, Цокол! О! Эл побежала! Поверху! Она сбежала! Только что за угол. Pelēka. Tāda pati. Ну все, Их 2 было. потеряли. На. О, ты такой? Ты еще где-то лает? Нет. Ты уверен? Да. Nu, labi, ka šī tāds maziņas, kurus vēl var socializēt vienkārši nāk.
консервировать больших собак. Будьте, нюхайте. Машка, я не собралась колокольчик. Дома мамочка червячка принесла. Nu, tu ar ķepām tur līdīs iekšā. Tas gan, jā, tā taisnība. Tūlīt ielīdīs. Так вот. Так вот щенков приучать жрать, конечно, жесть. Ну да, были бы они чуть больше, но там мы их уже бы не поймали здесь под досками. А этот философ посетитель. Все больше философов, Вот. что вот там сбоку. Грязь. Вообще не проснулся. Алло. Алло. Мы тут, НЛО. А пятый где? А и вон О. все. Пошел жрать. Нет, спит. Смотри, эта овчарка уже хапает. Слушай, а пятый живой вообще? Nu jā, viņi visi dzīvi, viņi baidās. Tu aiztiek Re, kur viņš rūc. Nē, aizmugurē aiz tiem diviem melniem. Ну jā, viņš rūc. Этот уже понял, что надо хавкать. Sunīti. Овчарка. Надо мешки выкинуть. Тут сожрут, еще сдохнут полиэтилена. Какие-то, блин, крысы нагрызли, наверное. А kas tam maziņiem viņš uzdās? Ļoti, Šitas? Jā, Nē. viņš nē, vispār. Baidās. Viņš nav. Смотри, кобелек. Смотри, заработало. Завели механизм. А этот, наверное, уже срать пошел. Медленный. Нормально. Сникерсни, не тормози. Видишь, надо к военным будет подойти, чтобы подростков не пускали вдоль. Каких подростков? Nu, otrs puses jāņem un nu, Ладно, skatījās saviem. Nē, te. Закрыто. Закрыто. Ir, iekšā. Iekšā, kuca. Čau. Nu, 100% iekšā. Varbūt viņi tur zem dēļiem paslēpusies. Arī esi? Jā. Nu, digum. Jā, es teiktu, ka tas ir iekšā studē. Viņam tā maziņas, lai tā nav kā mums ir Nav, Nē, tā nav. Ir viņi tur? Jā. Māma vai kusē? Māma. Jā, nu pēram. Paņem pa kucās, tad to sāku, jo viņi dādi.
Viņš ir salikuši tajā apkārt, viņi nesaņem no viņas. Jā, ir tā ir cita, tā, ko mēs redzējām vakar. Tā ir tā plītā. Tā, ko mēs, man liekas, tur ķērām toreiz. Jūsu akadēmijā. Jā, paklau, otrai tad arī pupi ir kaut kur pucēni. Tad tas nozīmē, ka pašai mēģi pastāvēt. Varbūt neskatās te arī zem. Es paskatīšu Davai. no tevi. Tieši tā, neskaņi neizblēs, kad es lieku. Paņemt? Tad ir tas ir cīnīgi robot. Ātri nes iekšā mazo plastmasnieku. Tāpēc, kad neveiksim viņu ārā, tad viss kaut kā ir tik daudz savainos. Savainosies, ja mēs viņu te vilksim vai ar cilpu. Plasmas būrs, kā atsīšu to likās, jā? Jā. Ну что, попалась? А tas ir viņas kuceni? Jā. Viņi visi, viņi atliek šito pusi, un tad ir sīči uzreiz viņiem Jā. līdz klāt pie pupiem. Nē, nu pastāv jau iespēja, protams, viņas tad tās mammas ir vairākas. Mēs vakar redzējām citu, kad viņas viena otras kucēnas varbūt baro nāk, un tas jau var nav izslēgts. А где пятый? Раз, два,